утро. Меня зовут Екатерина Пантелеева, и моя цель в компании, чтобы все пиццерии были полностью укомплектованы довольными сотрудниками. Моя цель в 2019 году, чтобы Додо Пицца вошла в тройку лидеров среди работодателей в сфере ресторанов быстрого питания в России. Мы будем измерять, одна из наших метрик – это степень удовлетворенности сотрудников работой. И для этого нам нужен индекс счастья. Сейчас я вам расскажу, как мы его модернизировали, чтобы он лучше соответствовал нашим целям. Сам индекс счастья – это инструмент, который работает с 2016 года. Это анонимная анкета для наших сотрудников, которые заходят в личный кабинет, видят вот такое приглашение, нажимают на «Ответить на вопросы» и переходят в Google форму. Сама оценка пиццерии формируется как средняя арифметическая всех полученных оценок от сотрудников. Давайте посмотрим, с какими результатами мы в таком случае работаем. Вот, пожалуйста, индекс счастья, который есть у нас в пиццериях Краснодара за январь. Как вы думаете, кто здесь самый счастливый? Ну да, Краснодар 3, очевидно, абсолютно счастлив, а в Краснодаре 2 какой-то мрак происходит. И поэтому нам пришлось ввести вторую метрику, это степень заполняемости. И вот теперь посмотрим, что в пиццериях Краснодар-2 и Краснодар-3 мы в целом не можем опираться на эти результаты, потому что либо сотрудники вообще его не заполняют, либо один из 22. И только в Краснодаре-4 мы можем работать с объективными данными. Собственно, с какими проблемами мы сталкиваемся? Индекс счастья имеет проблему с низкой заполняемостью. Только 25% сотрудников кухни, то есть мы имеем 8 тысяч сотрудников кухни и 2000 ответов. И ни один курьер не заполнял индекс счастья. А еще у нас были ошибки. Какие? В Google форме сотрудники сами выбирали свою пиццерию, и поэтому было легко нажать не на свою пиццерию. И кроме того, можно было легко сохранить ссылку на Google форму и потом искажать определенным образом результаты. Поэтому мы приняли решение изменить Google форму на часть личного кабинета сотрудника, потому что мы имели классный инструмент, но не объективный. И теперь индекс счастья выглядит вот так. Когда сотрудник входит в свой личный кабинет, вместо приглашения и ссылки на Google форму, которую мы только видели, он видит, собственно, анкету и прямо ее может здесь заполнять. Как мы решили проблему низкой заполняемости? Вместо оповещения раз в сутки, которое было у нас раньше, мы сделали оповещение о необходимости заполнить индекс счастья при каждом новом обновлении страницы. Конечно, нас предупреждали, что вообще так делать нельзя, и это не очень хорошо и не очень дружелюбно. Но, в общем, мы попробовали рискнуть, и что получилось? На сегодняшний день мы имеем 7000 ответов, и всего около сотни, наверное, негативных комментариев. Мы, конечно, будем наблюдать, как будет изменяться этот показатель, но пока у меня есть ощущение, что эксперимент удался. Время покажет. Что насчет анонимности? Индекс счастья – это анонимная анкета. Когда индекс счастья стал частью личного кабинета, степень анонимности никак не изменилась. Мы знаем, из какой пиццерии нам поступил ответ. Это сотрудник кухни или курьер, и новый это сотрудник или опытный. Больше ничего. Наши разработчики убрали техническую возможность выяснить, кто конкретно был автором того или иного отзыва. Итак, вы помните, как я говорила, что средняя оценка пиццерии – это было как средняя арифметическая всех ответов. Но нам из-за этого приходилось ввести вторую метрику – степень заполняемости. Поэтому мы приняли решение изменить метод расчета, и теперь индекс счастья рассчитывается по методике ENPS. Сама эта методика пришла к нам из маркетинга. И для начала исследовал уровень удовлетворенности клиентов тем или иным сервисом или продуктом. Клиентов спрашивали, будете ли вы рекомендовать наш продукт своим друзьям и знакомым. В зависимости от ответа клиенты делятся на 3 категории. Это сторонники бренда, его послы, те, кто активно рекомендуют товар или услугу. Нейтральные клиенты – те, кто в целом удовлетворены, но не будут специально рекламировать или писать какой-то негативный отзыв. И, наконец, критики – те, кто совсем не удовлетворены, скорее всего, поменяют компанию, к которой они будут обращаться в будущем. Далее из процента сторонников вычитается процент критиков и получается индекс NPS. Он может колебаться от минус 100 до 100. Оптимальными считаются показатели от 10 до 30. Точно по такому же принципу работает и индекс удовлетворенности сотрудников. Первый вопрос в нашей анкете задается таким образом: с какой вероятностью ты порекомендуешь работу в своей пиццерии друзьям и знакомым?
И опять же мы можем подвести промежуточные результаты. У нас 24% сторонников среди сотрудников пиццерий. 65% это нейтрально настроенные сотрудники. Хочется сказать, что это такой высокий процент, потому что все, кто не ответил, попадают в эту категорию. И поэтому нам теперь не нужно ввести дополнительную метрику заполняемости, потому что мы понимаем, что в эту категорию попали и те, кто не ответил на вопрос. И, наконец, критики составляют 11%. Таким образом, на 11 февраля индекс счастья сотрудников пиццерии Додо составляет всего 13%. Это, конечно, в пределах нормы, но низко, и нам есть над чем работать. Итак, что с индексом счастья сегодня? Мы вспомним проблемы, которые у нас были. На сегодняшний день уже 55% сотрудников кухни заполнили индекс счастья, и 35% курьеров также оставили отзыв о своей работе. Что случилось с нашими ошибками? Теперь невозможно перепутать пиццерию, и теперь невозможно искажать результаты. Таким образом, мы с вами имеем индекс счастья, который позволит нам измерять достижение цели, войти в тройку лидеров среди работодателей в ресторанах быстрого питания в России. Спасибо.